Доброго денечка! В этом видео вы узнаете, почему изначально слово импрессионизм было оскорблением, как отличить Мане от Моне и почему импрессионизм был неизбежен. Это Виолетта, я рассказываю про татуировки, искусство и обучение акварели. Поехали! Это Виолетта. Начнем с того, что само слово импрессионизм изначально было оскорблением. Произошло оно от французского «la pression» – впечатление. Импрессионистов так назвал журналист Луи Леруа в статье о первой выставке молодых художников в салоне «Отверженных». Дело в том, что во Франции XIX века самой престижной художественной выставкой считалась регулярная экспозиция Парижской академии. Она появилась в XVI веке по желанию короля Людовика XIV, и выставки, начиная с 1667 года, сначала проходили раз в 2 года во дворце Ришелье, а с 1795 стали проходить в Лувре, который тогда был дворцом для действующих королей в квадратной гостиной, что на французском звучало как салон Каре. Примерно через 100 лет выставка стала называться салоном живописи и скульптуры, а неофициально Парижским салоном. Чтобы завоевать известность, каждый уважающий себя художник должен был участвовать в выставках Парижского салона. Чтобы попасть на экспозицию в XIX веке, нужно было пройти очень строгий отбор. Салон принимал в основном только классические академичные работы, а картины, не соответствующие представлениям о прекрасном, отбраковывались. Художники после этого с трудом находили покупателей. По итогу, в 1863 году королю Наполеону III надоели жалобы на отбор работ и критику, так что он организовал салон отверженных. Так вот, художники-импрессионисты отвергали законы и принципы академического искусства, и в то же самое время салон отвергал импрессионистов, назвав первую же их выставку покушением на добрые художественные нравы, на уважение к мастерам классического французского искусства. Импрессионисты не хотели писать правильные полотна, они хотели отражать в своих картинах жизнь, настоящие портреты современников. Привычные сюжеты салона не имели ничего общего с непосредственным восприятием окружающего, в нем не отражалась настоящая жизнь Франции. Импрессионисты не писали картины на социальные, философские или религиозные темы. Этого было достаточно в Парижском салоне за предыдущие 3 века. Во Франции основными сюжетами для импрессионистов стали городские пейзажи, люди за повседневными занятиями в движении. В России же художники чаще обращались к деревенским сюжетам и пейзажам. Например, Моне написал 35 работ с городским пейзажем, я говорю про Руанский собор. Он стремился передать впечатление от одного и того же места с разных ракурсов в разное время суток при солнечной и пасмурной погоде, чтобы передать особенность каждого освещения и изменчивость окружающего мира. Картины импрессионистов выглядят незаконченными. Импрессионисты вышли из своих мастерских на улицу, стремясь показать красоту каждого момента. Они стали писать с натуры, передавая свои впечатления, находя сюжеты для своих полотен и работая без предварительных этюдов. Они отказались от использования черного цвета, не всегда использовали палитру, постоянно экспериментировали с техникой изображения, благодаря чему картины получались живыми и невылизанными. Художники тяготели к миниатюрным формам, которые ранее воспринимались как предварительный набросок, а теперь стали окончательным готовым полотном. Мане и Моне, которых часто путают, жили в одно время в одном городе и даже писали друг друга. Моне написал знаменитую значимую картину «Восход солнца. Впечатление», после чего импрессионистов и стали так называть, а каталог выставки составлял брат Ренуара Эдуард, который отвечал за оформление и спорил с художниками по поводу скучных названий картин. Многие работы Моне назывались довольно просто, и они решили дополнить наименование словом «впечатление». Мане больше по портретам, и вообще-то он себя сам не считал импрессионистом, активно использовал в работе черный цвет и всю жизнь старался быть признанным салоном и не участвовал ни в одной выставке импрессионистов. Он вдохновлял других, уже знаменитых художников видеть новое, не сдаваться, продолжать и творить несмотря ни на что. Ставь лайк, если знал, что Мане и Моне – это разные люди. Импрессионисты совершили переворот в мировом искусстве, а не только в живописи Франции. Первая выставка вызвала шквал критики в сторону художников. Официальная пресса оскорбляла импрессионистов, подвергая их насмешкам, вроде «создалось впечатление, что художник и вовсе не умеет рисовать». Наброски смотрятся более проработанными, чем эта живопись. Также в газетах предупреждали о том, что впечатлительным натурам и беременным женщинам лучше избегать посещения выставок современных художников. Но под конец жизни многие художники стали знаменитыми и состоятельными людьми.
Сильное влияние импрессионизм оказал на таких российских художников, как Константин Коровин, Валентин Серов, Исаак Левитан, Игорь Грабарь, Зинаида Серебрякова и Юрий Пименов. Также среди последователей этого течения живописи можно назвать американского художника Уислера, немецкого Либермана и итальянского Сигантини. Отголоски импрессионизма можно услышать и в музыке. Дебюсси и Равель расширили средства музыкальной выразительности в области гармонии и инструментовки. Импрессионизм в литературе ярко выражен в произведениях Эмиля Золя, Томаса Манна, Константина Бальмонта с помощью анализа настроений и душевных состояний. Импрессионизм был неизбежен. В конце XIX века Париж активно перестраивался, его население увеличилось в 2 раза примерно за 20 лет. Появились мосты, новая дорога, первый ипподром. Академизм и классический реализм уже наскучил. В классической живописи явно наступил кризис, а события современности подталкивали людей к творчеству к новому. Новые методы, новые приемы и идеи. Если ранее в картинах главной была возвышенная идея, то импрессионисты выносят на передний план субъективное восприятие. Импрессионизм идет в ногу со временем, показывая, что взгляд каждого важен и заслуживает внимания, даже если не вписывается в общепризнанные рамки и каноны. Среди импрессионистов было мало женщин. Наиболее знаменитые из них Берта Моризо, Мари Бракимон, Ева Консалес и американка Мари Кассат. В XIX веке во всем мире и в частности во Франции еще царили пуританские нравы, которые предполагали, что женщина должна быть хорошей матерью и женой. А до 1897 года женщинам вообще не разрешалось посещать Национальную высшую школу изящных искусств в Париже, так что они должны были вынуждены искать альтернативные источники образования в частных художественных академиях и школах. То есть женщина не могла стать гениальной художницей просто по праву рождения. Класс, а потом мы удивляемся, почему у нас так мало знаменитых женщин. Берти Моризо повезло с семьей. Она родилась в богатой и демократичной семье, которая спокойно отнеслась к увлечениям своих дочерей и организовала им мастерскую и педагогов. Мари Бракимон училась у Энгра, но, заметив его пренебрежительное отношение к ученицам, покинула его студию и вышла замуж за художника, который уже участвовал в первой выставке импрессионистов в 1874 году. Спустя 5 лет Мари выставилась с молодыми художниками-импрессионистами, но к 1890 году она перестала писать, оказавшись под авторитарным влиянием мужа, который прятал ее работы, когда к ним в дом приходили гости. Мари Кассат, переехав в Европу, сначала пыталась выставляться в официальном парижском салоне, но после многочисленных отказов примкнула к импрессионистам. Она была связана с американским феминистским движением и была лично вовлечена в дело женщин, расширяя то, что она показывала в своей живописи. Например, в 1915 году она организовала выставку работ в Нью-Йорке в пользу суфражисток, дело которых она и поддерживала. Все эти художницы являются яркими представительницами импрессионизма, несмотря на все ограничения, связанные с классовыми и гендерными стереотипами. Кстати, в своем инстаграме каждую пятницу я рассказываю про художников и художниц. Подписывайся. Импрессионисты очень продуктивны. Отказавшись от предварительных этюдов и выбравшись из своих мастерских на пленэры, художники пишут огромное количество работ. Например, Берта Моризо за всю свою жизнь набрала около 8000 работ, а одна только серия картин Клода Моне «Кувшинки» насчитывает примерно 250 работ. Ренуар написал более 1400 живописных работ, не считая скульптуру и графику, а более 1500 картин Дега посвящены только танцовщицам и балеринам, что является вообще только половиной из его творческих работ. Картину Ренуара «Завтрак гребцов» можно встретить в кино. В знаменитой кинокартине «Амели» сосед главной героини всю свою жизнь занимается копированием работы Ренуара «Завтрак гребцов». Этот факт довольно карикатурен, потому что изначально импрессионисты старались вкладывать собственную душу в каждую картину, а копирование является признаком академизма, против которого всю жизнь вообще-то и выступали импрессионисты, и Ренуар в частности. Импрессионисты внесли огромный вклад в искусство, вспыхнув, исчерпав ресурсы и дав новый толчок в развитие новых течений живописи и мировом искусстве. Многие проблемы художников будто бы должны были их остановить. Например, первая выставка импрессионистов не финансировалась государством, но они самостоятельно собрали независимую организацию, нашли деньги на экспозицию и помещение для нее в самом центре Парижа. Но были и иные трудности. Например, у Клода Моне были очень сильные проблемы со зрением, и под конец жизни он перенес операцию по удалению хрусталика.
У Ренуара был ревматизм, и последние годы жизни он писал через боль. Берту Моризо и других художников никто не воспринимал всерьез только из-за того, что они женщины. Отец Эдуарда Мане был радикально против того, чтобы его сын становился художником. Дега столкнулся с бедностью после смерти отца, продал дом, коллекцию старых картин мастеров, но упорно работал, принимал участие в выставках отверженных и заслужил признание публики, став знаменитым и дорогим художником. Альфред Сислей, единственный из всех импрессионистов, умер бедным и непризнанным, но его картины продавались за 1000 франков уже после смерти. Импрессионисты расширили возможности жанра пейзажа, обратили внимание всех на еле уловимые изменения окружающей среде. Благодаря отказу от черного живопись стала светлой, естественной и непосредственной. Появившись в 1860-х, импрессионизм стал самым крупным и довольно влиятельным движением, оказав огромное влияние на всю мировую культуру. Надеюсь, тебе понравилось видео и удалось узнать что-то новое для себя. Не забудь, пожалуйста, поставить лайк, нажать на колокольчик и подписаться на канал. Так ты не пропустишь мои новые видео. Пока-пока!